родственники мои, отпустите. Отпустите, пожалуйста. Дома же лечить не. Месяц в 7-й горбольнице не может пройти незаметно, если весь этот месяц вы провели не в реанимации, как вот эта женщина. Ну, пожалейте меня, ради Бога. Вот стоим, жалеем. Ой, ну когда я умру, наверное, здесь, Не дадим. Пожалуйста, я прошу вас очень. Она лежит уже месяц, она поступила к нам 14 февраля. У нее масса сопутствующих заболеваний со стороны дыхательной системы, со стороны сердечно-сосудистой системы. И люди с обусловленным иммунитетом очень долго выделяют вирус. Поэтому не можете выписать? Поэтому мы не можем выписать. Все у нас будет хорошо. Домой просите? Да, домой просите, Домой да. прошу, домой. Рано ведь? Пустите. Рано. Это особый, но не тяжелый случай. Тяжелое здесь, в реанимации. Самое тяжелое из 200 нынешних пациентов госпиталя. 200 – это не 400, как бывало в самые трудные месяцы прошлого года, но мы, по счастью, не способны умножать скорбь по сотням или тысячам в сотни или тысячи раз. 200 или 400 – все равно. Нам достаточно и одной трагедии. Увы, в этом отношении здесь не меняется ровным счетом ничего. К сожалению, тяжелые стали поступать пациенты с сопутствующими заболеваниями, которые занимаются самолечением. Вот такие тоже поступают, которые не верят в то, что COVID-19 существует. Говорят, это обычная банальная простуда, полежу, все пройдет. Запущенный случай. Люди начали ходить в рестораны, в кафе, в торговые супермаркеты. Вот было 23 февраля, 8 марта, были корпоративы. И сейчас вот эти корпоративы заканчиваются у нас, к сожалению. К сожалению, да, пациентов меньше не становится, несмотря на то, что, допустим, идет спад. Но, как мы видим, все равно у нас отделение, оно заполнено. Свободных коек это 1-2, считается. Пациентов также тяжелых остается большое количество. Мы выиграли битву, но не выиграли войну. Хочется, чтобы люди видели все, хотя бы часть этого. Мы не можем говорить, что это спад, мы можем говорить, что это нисходящая, восходящая, либо часть волны, да? Потому что все это будет протекать волнообразно и достаточно долго. Вот, она уже и есть. В реанимации госпиталя РКБ не судят о завтрашнем дне с позиции дня сегодняшнего. Здесь знают, что будет и когда это будет. Знают по опыту. К тому же здесь тоже те же 200 пациентов, 0 свободных коек в реанимации и предчувствие. То, что люди себе представляют, это такая, знаете, кривая, которая сейчас идет вниз. И уйдет до нуля. Никогда она не уйдет. В ближайшие 2-3 года до нуля это невозможно. Тот же риск, тот же процент, 3-4% людей, которые могут погибнуть от этой инфекции, сохраняется при любой волне. Нисходящая она, восходящая и так далее. Прививку делали от ковида? Нет, не делали прививку. А предлагали сделать прививку. У нас же прививочная кампания давно идет. Никто не предлагал? Сегодня это уже стандартный вопрос. Не укор, а скорее недоумение. Почему же нет? Почему же не предлагали, если предложение, кажется, уже давно значительно превышает спрос? Даже в развернутый в торговом центре пункт вакцинации забредут в сутки от силы человек 20. Эти пункты в этом мире развлечений будто бы вообще из другой оперы. Над этим персонажем из забытой трагедии в основном только посмеиваются. В большей степени у населения страх. То, что эта вакцина непроверенная. Многие утверждают, что проводится чипирование населения. До сих пор? Да. Потом, получается, происходят генные мутации. Даже после введения вакцины. Да, она меняет геном, да. Да. В большей степени именно вот этой. Многие говорят, подождем. Посмотрим, что будет с вами. Они вырастут ли? Да. Я так понимаю, это в большей степени идет через интернет. Вы едите чипсы за 20 рублей, а вакцину очень боитесь. Многие же как пишут вот в соцсетях, я себя даже в аккаунте читаю. Ну, это же легкая инфекция. Ну и что ее там, она. Можно же ею просто переболеть. Я говорю, вы просто не видите.
как у меня здесь приходят, какие приходят больные, во-первых. Во-вторых, вы не хоронили своих знакомых и друзей, и врачей, и не врачей. А в-третьих, вы не знаете последствий. И просто так пандемии у нас никогда не объявляются, просто так, потому что кто-то захотел. Это значит то, что действительно вот произошло что-то необычное. И какие последствия вирус даст в дальнейшем. Вот мы сейчас уже стали наблюдать. 111 тысяч привитых на всю республику. Это внушительная цифра. Внушительность которой просто меркнет, если мы представим с вами наш общий дом. Ведь это лишь 3% от всех его жителей. И вот так гаснут надежды на лучший исход. Это наступление темноты. Нам не говорят, нас пугают. Нас не просвещают, нам пропагандируют. Нас не ведут за руку, нас водят за нос. Нам всегда кажется, что мы знаем достаточно. Это не так. Мы ничего не знаем. Это мы лежим в этих палатах. Мы, сначала не думающие, а потом и не дышащие самостоятельно. Это из-за нас, одержимых химерами, полегли в этих палатах тысячи. Самые эффективные средства от вируса – не лекарства и вакцины, а базовые отношения между людьми. Поэтому разные суждения людей по поводу того, я привьюсь, но будет ли от этого толк, это всего лишь рассуждение дилетантов, рассуждение человека, который не хочет ни для себя, ни для кого-то другого что-то делать. Прививаться нужно обязательно. Риск, он просто огромен. Это не так страшно заразиться, да, как еще последствия страшны, плачевно. Мы выписываем людей с выздоровлением, они потом к нам поступают с тяжелыми осложнениями, инфаркты, инсульты. Они все у нас. Зимой, одевая зимнюю резину на машину, ты гарантируешь себя от того, что ты, что твой тормозной путь будет короче, и ты не будешь виновником ДТП, да, и ты не станешь этим виновником, ты предотвращаешь. Но ты знаешь, что если сзади кто-то не одел зимнюю резину, он обязательно в тебя, и от ДТП ты не гарантирован никак. Но мы же одеваем зимнюю резину, все, мы прекрасно понимаем, как это предотвращает. Хочется, чтобы люди, вы знаете, вот, чтобы люди, вот, я не знаю, видели все это, да, хотя бы часть этого, чтобы понимали, насколько опасно это все. Мы же в таком количестве не умираем от гриппа, нас же так не косит. А сейчас, получается, у них нет бактериальной инфекции. Они до самой смерти умирают от вирусной инфекции и от дисрегуляции иммунитета. Понимаете? То есть это вот очень такая опасная ситуация для всего населения. Предпочесть якобы непредсказуемую вакцину или болеть непредсказуемым вирусом. Для кого-то и это дилемма по-прежнему. Лучше переболеть, считают многие. Это правда. Иммунитет лучше у выживших. У вас лишь нет гарантии, что вы окажетесь среди них. Ваши шансы не увеличиваются с течением времени. Ничего не изменилось. Только голос разума кажется все тише и тише. Нынешний полумрак – это полбеды, ибо мрак может стать абсолютным. Михаил Любимов и Андрей Ключников. 7 дней. Несколько слов в завершении этой темы. Мы на этой неделе в 2 реанимациях 2 наших госпиталей повидали множество пациентов. Я в который раз понял, насколько вот мне, не специалисту, сложно разобраться даже там. Кто наиболее тяжелый, у кого шансы велики, у кого нет. Врач-реаниматолог подходит ко мне и говорит мне: вот видишь человека в кислородной маске, еще даже не на аппарате искусственной вентиляции. Вот как ты думаешь, какой прогноз? А я вижу, что человек в сознании, он разговаривает с нами, он не задыхается и, кажется, вообще идет на поправку. Но врач говорит мне: скоро он перестанет дышать самостоятельно, и мы переведем его на аппарат. Потом начнутся необратимые последствия, разрушение органов и тканей. И он называет мне точечно, как будет развиваться процесс. Врач знает сопутствующие заболевания этого пациента, и он говорит мне, что и как будет происходить по дням, по часам. И исход ему, в общем, ясен.
Хотя врачи, конечно, будут бороться за жизнь этого человека до последнего, и чудеса случаются там ежедневно. И вот представьте мое недоумение. Я смотрю на человека, находящегося в реанимации, но не находящегося, как мне кажется, между жизнью и смертью. И я никак не могу принять вот эту запрограммированность происходящего. Вот это жуткое ощущение, когда тебя заставляет увидеть будущее. Вот то, что мы показываем, то, что видите вы, это лишь те слова и картинки, что мы в состоянии показать. Есть еще то, что врачи никогда не скажут, и то, что мы никогда не сможем показать. Понимаете, будущее во многом уже запрограммировано. Вот и нам с вами сейчас кажется, что мы идем на поправку, что снижается количество заболевших, и что вообще пора начинать жить, ну, как прежде жили. Мы всегда судим о будущем, исходя из того, вот, что мы видим сейчас перед глазами. В августе нам тоже казалось, что все позади, закрывались госпитали, мы возвращались к нормальной жизни и даже как-то возмущались тому, ну где же это вот так необходимое нам дальнейшее это послабление. А в итоге пришла вторая волна, хуже первой, и принесла избыточную смертность в 150 тысяч жизней. Все, что мы делаем, имеет последствия. Мы не видим того, что должны бы видеть. И я призываю нас всех внимательно отнестись к тому, что вот мы только что услышали. Будущее уже запрограммировано. Разница с прошлым годом в том, что у нас с вами есть уже средства защиты. Бездействие – это тоже поступок. В нашем случае это далеко не лучший поступок в вашей жизни.